Доброе утро! В эфире «Агробизнес», в студии Роза Хузина. И вот ряд тем сегодняшнего выпуска. Впервые на полях Башкирии испытывают зерноуборочный комбайн, заправленный газомоторным топливом. Руководитель региона Ради Хабиров посетил Дюртюлинский район, где ознакомился с ходом уборки зерновых. Аграрии Хайбулинского района подсчитывают убытки от засухи. И какие они ветеринары будущего, расскажет гость студии. Подробнее обо всем этом расскажем в сегодняшней программе. Ради Хабиров на неделе с рабочим визитом побывал в Чекмагушевском районе. Там он ознакомился с ходом уборочной кампании. Местные аграрии надеются получить в этом году хороший урожай зерновых. Но пока активной фазе уборки мешают погодные условия. Руководитель республики также посетил ферму, в которой занимаются племенным разведением коров черно-пестрой породы. Ежедневно каждое животное дает порядка 27 литров молока. Причем есть возможности для увеличения объемов производства. Подводя итоги рабочей поездки, Ради Хабиров отметил, что остался доволен состоянием дел в Дюртюлинском и Чекмагушевском районах. Мне вообще понравилось, потому что и в Дюртюлинском, и в Чекмагушевском районе, знаете, рабочая команда, рабочие главы, которые понимают проблемы, решают их, активно занимаются. И что очень важно, я вот понял, что у них довольно хорошие взаимоотношения с жителями, контакт с жителями, жители благодарят их, узнают. Впервые на полях Башкирии испытывают зерноуборочный комбайн, работающий на газомоторном топливе. В качестве испытательного полигона выступают поля совхоза Алексеевский. В данный момент комбайн Полесье, заправленный метаном, убирает озимую пшеницу. Напомню, переход транспортных средств на газомоторное топливо является приоритетным для нашей страны. Он и экономически оправдан, и отвечает международным стандартам безопасности и экологии. В этом году совместно с белорусскими комбайнами мы проводим эксплуатационные испытания зерноуборочного комбайна Полесье, производства Комсельмаш, на газомоторном топливе. В этом году приняли такой эксклюзивный, можно сказать, шаг перехода непосредственно к нетрадиционным видам топлива. Министерство сельского хозяйства активно работает по этому направлению. Мы работали в том году, добивались испытаний биодизельного топлива. И в этом году мы сделали такой шаг и ключевое направление, как испытание техники на газомоторном топливе. Белорусские коллеги с радостью откликнулись. Привезли на наши поля комбайн зерноуборочный, серийно изготовленный уже. И мы будем в период уборочной страды эксплуатационные характеристики снимать с этого комбайна. И уже будем конкретно рекомендовать сельхозпредприятиям республики. Сегодня у хлеборобов горячая пора. Самый сезон уборки урожая. Уже убрано свыше 11 тысяч гектаров яровых культур и намолочено 26 тысяч тонн зерна. Уборку яровых сейчас ведут порядка 20 районов. В основном молотят ячмень и горох. В числе лидеров по темпам уборочной кампании – Мелеузовский район. К сельхозработам там приступили еще на прошлой неделе, а зимые уже убраны. Урожайность составила 24 центнера с гектара. Продавать его планируют после Нового года, когда цены на продукцию будут значительно выше. В этом году сложились непростые условия для созревания хлебов, засушливые условия, поэтому большого урожая ждать не приходится. Будем довольствоваться средним урожаем в районе 30 центнеров. Идет уборка полей с ячменем, там урожайность идет от 26 до 34 центнеров. Ну а в Хайбулинском районе аграрии подсчитывают убытки из-за установившейся там жары. Засушливое лето стало для них испытанием. Осадки, которые выпадали на протяжении лета, были ничтожно малы. Кроме того, из-за низкого снежного покрова почва недостаточно пропиталась влагой. Многие фермеры не видят смысла начинать уборку. Колосья на полях сухие и совершенно пустые. Засуха погубила большую часть посевов. Цены не могут покрыть расходы хозяйств на посев урожая. Местные аграрии
аграрии надеются на господдержку. Они подали в Минсельхоз Республики документы на списание 48 тысяч гектаров. По предварительным оценкам, прямой ущерб от засухи для аграрного комплекса района составит более 200 миллионов рублей. Твердой пшеницы на этом поле, вот он пустой, не произошло даже опыление, потому что когда температура воздуха выше плюс 27 градусов, опыление твердой пшеницы бывает очень плохое. Наш регион, как известно, неоднообразен по природно-климатическим зонам. И если на юге Башкирии засуха может погубить посевы, то в других районах сегодня дожди мешают уборке урожая. Но несмотря на все капризы погоды, аграрии республики стараются подстраиваться под погодные условия и успевают убирать урожай короткими промежутками между дождями. Но при первой возможности, при благоприятных погодных условиях, хлеборобы готовы включиться в работу в полную силу. В республике продолжается жатва. 37 районов ведут уборку озимых зерновых культур, 27 яровых зерновых культур. Всего по республике на сегодня намолочено 205 тысяч тонн зерна. Уборка в основном идет в районах Придуральской степной зоны и Южной лесостепной зоны. Но постепенно приступают к уборке и районы Зауралья, а также районы Северной лесостепи. Во всех этих 5 климатических зонах у нас прошли дни поля. На них были разработаны технологии, обсуждены стратегии предстоящей уборочной кампании. Вообще эффективность этой зонального принципа проведения дня поля у нас уже она доказана. В течение 2 лет она проводится в таком виде. Более плотно имеют возможность аграрии между собой поговорить, обсудить, задать вопросы исполняющему обязанности вице-премьера, министру сельского хозяйства Ильшату Вазрахманову, который присутствовал практически на всех этих семинарах «День поля». Плюс еще есть возможность посмотреть те сорта, именно которые произрастают на данной зоне, и увидеть их положительные качества или, наоборот, уже отказаться от их возделывания. Наша республика является пилотным регионом в реализации федеральной программы по цифровизации АПК. В сфере сельского хозяйства внедряются современные технологии, создается необходимая инфраструктура для кадрового обеспечения и повышения квалификации отрасли. Сегодня у нас в гостях декан факультета биотехнологий и ветеринарной медицины Башкирского государственного аграрного университета Георгий Базекин. Здравствуйте, Георгий Вячеславович. Здравствуйте, Роза Владимировна. Расскажите, на сегодняшний день ваш университет какие направления современные реализует при подготовке специалистов в ракурсе перехода на всеобщую цифровизацию? Ну, действительно, сегодня во всех районах нашей республики внедряются цифровые технологии, такие как умные фермы, идентификация животных, чипирование, роботы-дойеры. И нам, конечно же, при обучении, при подготовке специалистов нельзя отставать от них. И мы эти технологии внедряем в наш учебный процесс. У нас в университете разработана программа по внедрению цифровых технологий в учебный процесс. И совместно с российским предприятием мы внедряем цифровые технологии в обучении наших студентов, а также оказываем методическую поддержку уже производственникам на рабочих местах. Как мне известно, наш регион является благополучным, если смотреть в целом по России, по распространению инфекционных заболеваний среди животных. Насколько квалифицированы наши специалисты сегодня для того, чтобы моментально отреагировать на какой-то очаг заболевания? Хватает ли у нас опыта, знаний? Да, действительно, эпизоотическая обстановка Российской Федерации, она очень напряженная, потому что бушует много болезней, такие как и бруцеллез, африканская чума свиней, грипп птиц и так далее. Но у нас в республике ветеринарная служба, она очень сильная, и благодаря вот такой работе мы на сегодня благополучны по инфекционным заболеваниям. Наша главная задача – выпускать специалистов, которые соответствуют сегодня современным требованиям. И мы считаем, что главное не только теоретический багаж знаний, полученный в период учебы, но и, конечно же, практические навыки, которые мы даем на высшем уровне.
Каким образом вы практически взаимодействуете с управлением ветеринарии? Начиная с первого курса мы тесно взаимодействуем с управлением ветеринарии. Мы и приглашаем их на различные конференции, которые мы устраиваем, семинары. Сами специалисты, сотрудники управления ветеринарии приглашают наших студентов на различные мероприятия по профилактике и ликвидации инфекционных болезней. И уже наши студенты смотрят, учатся, где-то практикуются. Это очень полезно. Вот если мы говорим о практике, знают ли ваши сегодняшние студенты о том, что такое чипирование, идентификация, умеют ли они это применять на практике? Конечно, начиная вот с прошлого года, мы заключили договор о взаимном сотрудничестве в сфере цифровых технологий, в частности, это чипирование, идентификация. И совместно с ветеринарными специалистами во время прохождения производственных практик наши студенты непосредственно сами проводят и чипирование, и идентификацию животных. Угу. Как мне известно, у вас даже в ВУЗе есть учебная лаборатория, симулянт, на котором студенты могут... Да, совершенно верно. Для этого у нас создан симуляционный центр, где студенты отрабатывают практические навыки не только по чипированию и идентификации, и это и отработка различных хирургических манипуляций, и терапевтическая там, и так далее. Вот. Ну и также у нас есть собственный ветеринарный центр, где студенты практически совершенствуют свои навыки. Георгий Вячеславович, расскажите, соответствуют ли наши ветеринарные врачи сегодня европейскому уровню? И вот как выстроено у вас сотрудничество с европейскими коллегами? Конечно же, сегодня мы не должны стоять на месте, и мы смотрим вперед, как бы в будущее, и на нас смотрят коллеги из-за рубежа, потому что в республику заходит очень много предприятий из-за рубежа, и им требуются ветеринарные специалисты соответствующего уровня. В этом отношении, начиная с прошлого года, мы проходим процедуру международной аккредитации специальности ветеринарии. Мы хотим, чтобы дипломы наших ветеринарных врачей подтверждались Евросоюзом. И для этого мы уже вступили в члены данной ассоциации, Европейской ассоциации учреждений ветеринарного образования. И я надеюсь, мы ее пройдем успешно. А выпускник после окончания вуза, он сам себе прокладывает трудовой путь или вы его как-то подводите? Ну, конечно же, мы помогаем, содействуем нашим студентам, потому что мы хотим, чтобы ветеринарные специалисты, они были востребованы в наших уголках республики, так скажем. И в этом отношении мы тесно работаем с управлением ветеринарии, с городскими и районными ветеринарными станциями. Мы обучаем наших студентов точечно с учетом уже востребованности нашей климатической зоны, где сосредоточено, допустим, большее количество лошадей. Упор делается на болезни лошадей. Это Зауралье. Это Зауралье, конечно же. Где необходимо... Где есть проблема, к примеру, с болезнями пчел? Да, действительно, где есть проблемы с болезнями пчел, мы делаем упор на болезни пчел. И тем самым наши выпускники, когда придут работать на места, они будут более востребованы, чем специалисты широкого профиля. А насколько часто у вас происходит взаимодействие с потенциальными работодателями? Ну, для студентов старших курсов мы ежемесячно проводим встречи с работодателями, приглашаем руководителей, специалистов крупных наших передовых предприятий. Они рассказывают о своем предприятии. Наши студенты очень заинтересованы, получают эту информацию. И работодатели уже могут определиться или же даже выбрать определенных студентов, которых уже примут к себе на работу. Спасибо. А я напоминаю, сегодня у нас в гостях был декан факультета биотехнологий и ветеринарной медицины Башкирского государственного аграрного университета Георгий Базекин.
На этом я с вами прощаюсь. Сегодняшний наш выпуск подошел к концу. До встречи ровно через неделю в это же время на телеканале «Россия-24».